Це Дмитро Уманець, генерал-лейтенант запасу. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви можете телефонувати нам на скайпі громадське нижнє підкреслення ТВ, ставити питання або висловлювати свою думку. Ми готові слухати абсолютно всіх українців, де б вони не були в світі. І, пане Дмитре, ви як очевидно, як фахівець, як експерт з військових питань, можете роз'яснити деякі речі, які не розуміють користувачі соціальних мереж, які, для яких кожен постріл. Кожна якась дія українських військових, знаєте, там є критичні, там немає такого поміркованого аналізу. Є завжди емоція. Молодці, негідники. Ну, тобто, таке ставлення до українських військових, щоб вони не робили, там коли герої, то герої, А коли відбувається щось мало, зрозуміле для широкого загалу, то одразу виникає безліч питань. Але найчастіше питання, яке зараз ставлять, чи своє місце обіймає очільник прикордонної служби. Пан Литвин, брат Володимира Литвина, рідний. і... Хто такий е, Ніколай Литвин, ми знаємо. У uh -huh. нього ще один брат є, командир Житомирського восьмого корпусу армійського. Їх троє. Uh -huh. Не двоє, а троє. Я маю на увазі про керівника я прикордонними понимаю, військами. Я розумію, ви задали, я просто уточнив про Литвина. Про керівника прикордонної служби. Ну, ви знаєте, що, конечно, ситуація на сьогоднішній день поки остается очень сложной, напряженной. У меня, кстати, под Славянском там племянник родной воюет. И сегодня в том числе. Вот. Значит, что касается наших, прежде всего, вооруженных сил, так как я армию представляю, значит, то, конечно, много проблем, много нюансов. Пресса об этом тоже говорит, люди об этом говорят. Некоторые больные моменты я выскажу о них, потому что надо mm -hmm. решение принимать, надо меры принимать. Но тем не менее мы учимся потихоньку воевать. Я что касается... я Пашинский, это глава администрации президента, знаем, знаем да, да. подал ну, Сегодня это слава, слава, слава богу. Слава я богу. говорил об этом где-то месяца полтора, не помню, то ли в вашей студии, то ли в другой, что <свистовувач> Очень плохи були кадри у Юрія Владимировни, потім по втратили все із вот таких кадрів. І <свистов> як далі повідомляється, мой наймовірніше посаду главы адміністрації посяде Борис Лошкін, це нагадаю, бізнесмен, медіабізнесмен, власник українського медіахолдингу і екс-партнер по бізнесу, медійному бізнесу Петра Порошенка. Тобто вони разом. Мало відношення до такого видання, як журнал-кореспондент. Але повертаємося до військових. Да. Я з Литвина запитав, тому що да. всіх питання: Я що роблять українські прикордонники, якщо да. Значит, з Росії до нас потрапляють? Роман. Роман, да. я відповідаю на цей питання. Значить, діло в тому, що. Что... Безус, безу, безусловно. Я буду на российской мове, потому что есть технические, но, технические но, термины некоторые военные, поэтому, чтобы не путаться, но, я на российской. С вашего позволения. Известно, можно. Значит, э, что касается вот, э, работы пограничных наших отрядов, нашей пограничной службы в целом. Ну, конечно, э, Литвин уже просидел, наверное, лет 15 начальников службы. Конечно, мы, наше государство, наши правители, все правители мало внимания уделяло военным. Я не буду повторяться, это уже все знают. В том числе и пограничникам, но, конечно, пограничники были... Э, обеспечены более на высоком уровне, потому что брат сидел в Верховной Раде, бюджет делил там и прочее, прочее, понимаете, поэтому тут немножко получше. Мы за 23 хотя, сбудували хотя, хотя, кордон с да, Россией. Хотя Но сегодня... То, потому, что там сбудувать? Они же не Роман, не Роман на у нас ничего не было, потому что мы никогда не думали, что у нас будет враг с Востока. Нас же в Советском Союзе учили, что у нас враг НАТО, понимаете, с Запада. А в уже 23 случае, Союза. Союза. Уже люди выросли, но нам, уже, які, но нам головы возрели, в... может, иметь Слав, уже своих детей 23 слава, слава, Богу, что они имеют и, и думают по-другому, чем мы думали, понимаете? Это хорошо. Но дело в том, что за это время, к сожалению, нас, нам, тем не менее, вдалбливали, что вроде бы как со стороны России никакого нападения быть не может. Это же правда. Правда. Все в, Були прецедентні, принаймні вам нагадаю, 92-й рік, коли була величезна не. загроза виникнення військового конфлікту між Україною і Росією. Ну, було такое, це да, і потім... через Чорноморський флот, да, і через нафтову трубу. Да. Потім э, ми мали 95-й що? Да, этот самий, Тузлу. Це хіба 95-й був? А какой? Та ну, це 2003-й. Да, Ой, извините, да. точно, то есть, ну, извините. Там, з Кримом, можливо, да, до 1995 да, року да, да, было да, нечего. Так, правильно, да. В 2003 году, да, правильно. Это уже как раз перед уходом кучами. Да. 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 Значит, поэтому есть елементи, но тем не менее. каждый должен заниматься своим делом, понимаете? Если есть погранслужба, значит, она должна выполнять свои обязанности. Вот сейчас время показало, и боевые действия показали, что пограничники, конечно, свои функции далеко выполняют не полностью. Ну, я примеры не буду много приводить, несколько. Вот то, что было несколько дней назад, когда КАМАЗы 15 там или 10 проскочило запросто через границу, понимаете? Когда э, отряд, погранотряд, отряд, двое суток отстреливался, и никто никаких не принимал мер. Как это можно понять? Так я вот, вот, вот вы понимаете, пытали, я генерал-лейтенант. Ну так я пытаю, но как, генерал как бы я мог бы спать, есть, смотреть в глаза кому-то, понимаете? Когда мои подчиненные гибнут, отстреливаются, и я сижу. Даю какие-то интервью по телевизору, что-то высказываю, что-то оправдываюсь. Понимаете, кому эти оправдания, кому эти интервью нужно, если там гибнут люди? Это вообще дикие вещи. Поэтому я считаю, что э, Украина, чтобы ответить вам точно на вопрос, Украина имеет 45 миллионов населения. И мы до сих пор с 90-х годов э, мучаемся с этими литвинами. понимаете, Что у нас народа больше нет. І ви вважаєте, що Литвин Я вважаю, вважає, що, що їм пора всім вже уйти. Mm. Не мучить людей, не мучить Україну і не мучить ділок, з яким вони не справляються. Зрозуміло. Тоді далі є ще купа питань стосовно терористичної операції. Тобто таке враження, що ці е, терористи, які очолювані цілком конкретними особами, як Стрілков, він же Гіркін, Безлер, він же без... Які поширюють відео, там де вони розстрілюють, нібито розстрілюють українських СБУшників, і це відео потім при експертизі з'ясовується, що воно може бути фейковим, тобто неправдивим, що це не відбувалося. Тому що в мене перше питання, звісно, було чому вони не показали, кого вони розстріляли, так? І... Слідів крові немає. Дай Боже, щоб це дійсно було інсценування певне. Але вони просто ведуть якусь діяльність, вони всі свідомі там Пушилін, далі можна роз... перераховувати цих діячів так званої Новоросії, ДНР, ЛНР і всіх НР. Да, да. На цьому більше знається Олексій Мацука, він каже, що там чотири республіки, ледь не п'ять, і вони поміж собою, але ну, є терористичні дії. Їх не можна локально якось. Точково фактично нейтралізувати цих е, очільників, які власне керують процесом, які називається військові дії ну, проти України. Так, да, можна відповідати? Так. Роман, дело в тому, що опять все упирається не в солдата, не в сержанта. Я не про а упира... Ви мене не дослушали, uh -huh. а упирається все в руководство, понимаєте? Ведь любая операція, терористическая, там, любая, навіть взводу, нужно правильно руководить. Поэтому мы, то, что мы отучились воевать, мы уже с вами об этом говорили. Нет организации. Я считаю, здесь, вот в данной ситуации, нужно больше применять разведывательных средств. До, э, так сказать, э, разведывательно, воздушная сегодня, правда, самолет с вы знаете, Антрицатый, да. техническое, фото там, до агентурной разведки включительно. И находить эти очаги и точечно уничтожать эти банды. В городе они же попрятались, вы же знаете, в детсадиках там, и в больницах и так далее и тому подобное. Они же практически сейчас, можно сказать, ведут партизанскую войну. Я как-то говорил, что еще, ну, по крайней мере, на нашей памяти, на нашей истории, никто партизанскую войну не победил. Это очень, очень ну, сложное дело, потому что вы же понимаете. Вышел, переоделся, автомат спрятал, потом переоделся опять, взял автомат и пошел выполнять какие-то плохие задачи. Поэтому здесь э, вот таким вот, на мой взгляд, сейчас вот нужно работать. Кроме того, безусловно, то, что армия блокировала сейчас некоторые города, в том числе Славянск, я считаю это тоже правильный один из мероприятий, который сейчас проводится, безусловно, чтобы не дать возможности им, э, так сказать, выйти самое главное что Роман что э, не дать подпитки понимаете не дать подпитки из России не дать подпитки э, казаку чеченцу уже вы знаете появились ингушьи россиянам ингуши там немножко ну мы не будем всех перечислять наверное нет смысла просто идут бандиты оттуда едут камазами гуляют как э, Владимир Путин у себя по Барвихе, понимаете и мы не можем справиться с ним мы не можем навести порядок вот с этими их же немного государство у нас большое сил достаточно и мы никак не можем справиться с этими бандитами почему причина можно. одна очень слабое руководство нет организации нормальной организации понимаете нет взаимодействия на мой взгляд сегодня нужно центр организации всего этого будем говорить боевых действий, так и надо называть, наверное, боевые действия, нужно переносить, центром должен быть генеральный штаб. Генеральный штаб. Потому что привлечены войска, привлечены, понимаете, потому что каждый что-то там планирует, каждый что-то делает, чувствуется, что, ну, как я уже сказал, мы кое-чему научились. Но вот центра единого, который планирует, который осуществляет контроль, который направляет, должен бути, як когда то нас в академіях учили, єдиний замысел. Зараз ми продовжимо розмову. З вашого дозволу пропоную подивитися відео, як волонтери медичної служби Національної гвардії е, зняли це відео, е, на якому розповідають про побут і умови служби на блокпостах. Бійці АТО скажуться на нестачу сучасного зброєння, захисту та обладнання блокпостів. Деякі блокпости для весняних злив опинились у великих калюжах. Я звертаюся від всіх, від від всіх хлопців, від всіх е, військовослужбовців, від всіх вояк, які тут знаходяться знаходяться на війні. Звертаюся від всіх них. Україна, допоможе. Не будьте байдужими. Не думайте, що вас це може не торкнутися. Кожного дня я чую постріли, кожного дня я бачу крові трупи. Кожного дня. І вони стоять за вас, відмирають за вас. Не будьте не допоможіть. Мы потребуемся в ми Мы потребуемся и в медикаментах, и в звичайному одежде, и в, в черепиках, хлопців. Ми Мы среди спимо. спим. Они тільки розказують, що вони полностью АТО оснастили. Что есть все снаряжение, бронежилет і все інше. Но а все, не знаю, что вони там... Нужны тепловизоры, ночное видение нужно, нормальные снайперские винтовки, боеприпасы. Пристріляв він на 400 метрів, ну, ми ж тут, на жаль, у нас немає того обладнання, яке б ми хотіли в повній мірі. І відстань приходиться вимірювати по певних орієнтирах. Наприклад, в тій стороні тривога І я по певних орієнтирах буду знати відстань приблизно. Так як в дальномірі в нас немає. то пристрелим по баксов Обыкновенных блоков бетонных да, мы не можем там привезти. Значайных бетонных блоков? Чтобы да, мы от мин ховались. Чтобы мы сделали нормальные укрытия. Нам да, да, вот такие спасибо. укрытия надо с той стороны. Нас утюжат каждый божий день минами. Мы же там не... заходили, смотрели, вот, как, что там плавает. плавает ну там живем. Им это загнать это сюда душа. экскаватор вот даже тяжело. Я пришел к пацанам поспать. После... Служби, тому що в нас спать не болота. Вони ж вони ж прийшли дехто багато, прийшли з майдану. Вони ж продовжили просто свій шлях. Вони їх дикокли в душі кожного з нас. Відстою нашу землю, нашу домівку, нашу Україну. Дякую. Чекаємо на допомогу. Повертаємося до бесіди в студії, але перед тим трошки новин, такі, які з'являються зараз, просто онлайн. Як повідомляє хто повідомляє? Я не знаю, хто повідомляє, але Турчинов звільнив Вікторію Вона з членів. Вона, по-перше, сама написала, по написала так, вона сама написала заяву до того до звільнення, але виконувач обов'язків. Президента, який, я так розумію, останній день виконує обов'язки президента, він указував, що він звільнив Сюмар з членів Національної ради безпеки і оборони. І тим часом, як повідомляє інформагенція Reuters про сьогоднішні події в Нормандії, про зустрічі на найвищому рівні в межах Великої Сімки відбулася зустріч президента Америки Барака Обами та Росії Володимира Путіна. І Обама сказав, що визнання Росією. Нової української влади та співпраця з обраним президентом Порошенко може відкрити шлях до зниження напруження. В іншому разі на Росії чекає поглиблення міжнародної ізоляції. Окрім того, Обама зажадав від Путіна, аби той сприяв деескалації становища в Україні. Повідомляє е, Франц Прес, е, але справа в тому, що, що Путін ж сказав от, днями, що там немає військ російських на сході України. І дійсно, можливо, їх там немає, там є найманці. Які приходять туди з російською зброєю, де вони її беруть? Вони захоплюють склади з російської зброї в Україні чи в Росії? Це питання, яке виникає природньо. Одразу коли подивишся на екіпіровку. Звісно, є зброя українська, яку вони викрали, але так само є і російська зброя. Де вони її беруть? Це питання Вопрос... ну, питання риторичне, напевно? Да. Де вони беруть російську зброю? Да, питання риторичне. Ну, Роман, я буду більш конкретно відповідати на ваші питання. постараюсь. Значить, во-первых. Вы знаете, это самая большая болезнь России – это вранье, понимаете. И она от этого в ближайшее время не, это самое, не вылечится, это я вам точно говорю. Ну, Путин, я не буду примеры приводить, потому что очень много было примеров, когда он одно говорил, а оно… Не, ну, может, вам песню заспевать да. про Путина, ведомо, да, не, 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 а нет, ну, будешь... песнями мы спевать не будем, будем мы уже будем, не да. в том возрасте, пусть молодежь спевает. Поэтому э, это самое, <laughs> тут понятно все что оно, то, что они говорят, он не соответствует действительности. И даже сегодня то, что встретился Порошенко и Путин, что-то они там наметили, переговорили, но я, например, ни одному слову ее верить не буду. Понимаете? Путин? Да. Это а вы вот, завтрашняя я, отвечу, Порошенко... я не ответил на ваш вопрос еще. Кто? Вот. Да? А? Я да, же да, да, Про оружие вы меня спросили. Да. Да, вот про оружие. Значит, конечно, в самом начале они были озброены, в том числе, прежде всего, в Крыму, были озброены, вы же видели, в основном, не в основном, а только российские, причем АК-100 – это новейшие автоматы, пулеметы там и так далее. А сейчас, конечно, уже они научились, позахватывали часть складов в Крыму, перебазировали сюда эти бандиты уже с нашим оружием, потому что им же интересно показывать не российское вооружение, понимаете, а наше, чтобы как-то потом прикрыть свою, так сказать, вроде бы как их войск и их, этих самых бандитов тут нет. Это мы тут сами в Донбассе родили это дело и сами тут разбираемся. Чеченцы, поэтому. ингуши, да. но тем... это уже больше потом пошли в другие национальности, это уже очевидно, что и уже трупы туда пошли, понимаете. Вот. Мы их выпустили из Украины, груз 200. Ну, вот. Я например, да, думаю, да я, бачите, вам скажу, фотографии? я вам скажу, что это правильно. Они тоже должны смотреть, они тоже должны так делать, как мы делаем, как нашей матери плачет. Что делать? Если война, так война, без этого не пойдешься. Девите у меня останнее питание стосовно. Завтрашньої події, яку я згадав, інаугурація Порошенка я Владислав Селезньову став, це питання, яке є прес-офіцер антитуристичної операції, чи може поміняти докоріну ситуацію те, що повноправний президент вступить в повноваження, він же є головнокомандувач, власне, і це розв'язує руки для ведення або надзвичайного стану, або військового стану в цих регіонах на сході? Ну, ви знаєте що, я вважаю, що президент Порошенко... уже действительно полноправный президент, может очень многое изменить. Понимаете? В який термин? В який термин? Ну, термин, я скажу, что если действовать оперативно, если он наберет себе хорошую команду, а не тех подкалимов, которых, которые нам служили 23 года, и, и опять хотят попасть в эту команду. Ну, Видите, не Порошенко дай Бог. Вы да, что я, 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 я немножко в курсе, видите, Роман, я в курсе немножко, понимаете? Но ему нельзя допускать тех кадров, которые были, так сказать, э, в какой-то степени ну, в коррупции, э, так сказать, э, увлечены были уличены в, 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 в жесткой в жестком противостоянии против свобод и прав народа этих, этих людей к власти допускать ни в коем случае нельзя. Потому что они заражены вот этими плохими бациллами. Их надо отправлять всех на пенсион. Больше никуда. Если он этого не сделает, то я ему плохого ничего желать не хочу. Они за полгода его могут скушать. Андрица, не е, хотелось в е Просто... Это будет трагедия для Украины. в певных есть межах. Я не знаю, че разумеется сам Петро Алексеевич. Тоже? Але для досягнення найвищої посади в державі, а вище вже немає, він міг мати різні зв'язки з ким завгодно. Певні інтереси, то бізнесові, нормально. політичні. Да. Зараз в нього такої необхідності вже немає. Немає. І він не бідний чоловік. Він то по многим вопросам абсолютно може вести политику, політикою. Отвічати только, служити народу. Отвечать перед народом и действовать за, по закону, как только некоторые большинство з них призывали. А ведь никто закон, в том числе прежде всего предыдущий, какие закони виполняли. Ну ніякі. чому об этом не говорили. Прекрасна фотографія, яка дещо ілюструється з сьогоднішнього дня. Я покажу мені наші редактори, точніше наші редактори Настя Станкодова, Вайберки, вот, но вот, властное. Это, если про законность, про и так далее, это вот такая. Видишь, на одни фотографии да, ее можно характеризовать по-разному. Вы же понимаете, да? там радость на лицах, там все вроде так сказать. Но ну, видите рука, как у Януковича. Путин ему не руку дает по-мужски, а пальцы. Понимаете? Такая особенность маленькая. А тут горстные листочки. На подержись. Ну вроде так. Mm -hmm. Роман, вы же умный человек, вы же сразу все понимаете. Поэтому, а тут этот самый, а тут, видите, горестное лицо у одного. Ну, Петр Алексеевич держится, я считаю, неплохо. Просто думает это самое, ты, парень, давай заканчивай со мной шутить. В вот в таком духе. Еще я бы так прокомментировал. Ну, окей, але все-таки про термины. Я сегодня слухав Радио расскажи і и там был звонок э, слухача с... Э, З Маріуполя, який запитав, ну, така у них програма Вокспоку, якщо я не помиляюся, там просто люди телефонують і висловлюють свою думку. Так само, як на громадському, можна подзвонити на Skype, громадське нижнє підкреслення т. Висловити думку, або поставити питання. От то там слухач з Маріуполя сказав, коли це вже закінчиться? От Люди хочуть закінчення терору, війни, то я вас запитав, які терміни це можливо все згорнути? Роман, то дуже тема, так сказати, серйозна. Я не астролог, я вот, тоже. вы тоже да, но если президент, я уже чуть-чуть говорил, по-настоящему возьмется за решение этой проблемы, по-настоящему, тут и дипломатия, дипломатия должна работать в любом случае, понимаете, потому что мы допустим, военными способами не сможем это сразу решить, потому что мы слабее сегодня еще пока. Мы начинаем, мы начинаем сопротивляться, это очень хорошо. Запад это видит, Америка это видит. И они вот сейчас, они могут реально нам помогать, потому что они увидели, что Чем? мы начали сопротивляться. Чем? Вооружение. Они это а а надо, надо, mm -hmm. надо просить, надо требовать, понимаете? Надо просить, надо требовать. Теми же этими самыми касками, вот, теми же средствами радиотехнической разведки, понимаете? Тепловизоры, Тепловизоры. я хотел Тепловизоры, я же вам все сейчас перечислять не буду, понимаете? То есть многими вещами, вот, этими самыми инструкторами, у них же армия нормальная, у них же армия настоящая. Там ребята учатся воевать, потому что та армия, которая учится воевать, то там будет мир. А когда мы 23 года не учились воевать... Нас только грабили, эту несчастную армию, понимаете? Я не хочу на этом составить гречи. внимание, потому что все об этом знают. Я вам только один пример приведу. За, с 1996 -го года Укрспецэкспорт продал оружие, в том числе и с армией прежде всего, более чем на 100 миллиардов долларов. Кто отчаливал Укрспецэкспорт? Там много можно называть фамилий, он там же не один, начиная с Малева и заканчивая да, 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 да. этими самыми. И оборудкой были ведомы. Да, да, предпоследний министр обороны этот Соломатин отчаливал, потом сделал тут смешной Укр... Укроборонпром, сейчас и не Укроборонпром, и не Укрспецэкспорт не работает, там непонятно, что творится до сих пор, понимаете. Так где эти средства? Почому ці средства не були вложені ну, хоча б 40% мінімум на модернізацію Давайте спитаем збираємо Януковича, якщо у нас є така можливість. Роман, можливість. Ви саме согласны? Я згоден, у нас є глядач зі скайпу. Будь ласка, добрий вечір. Ми вас слухаємо. І хочемо, вечір. Називайтеся ви звідки. Мене звуть Богдан Зерівного. Так. У мене запитання до Дмитра Уманця, пана генерала. От зі всіх новин, які зараз. До нас приходять ситуація на наших гарячих точках України дуже якби, негативна. От мене таке запитання: чи є на взагалі в Україні люди, професіонали, військові, які хочуть взяти на себе відповідальність і розібрати з цією проблемою, яка у нас є в Луганській, Донецькій і так далі областях? Ясно, дякуємо за питання. Хто Дякую. То тебе? Богдан, Богдан? з Рівного. Ага. Богдан, спасибо, да, я понял. Спасибо за вопрос. Значит, я вам скажу, что во все времена, э, ну, по-разному было, потому что в 92-м году у нас один был контингент, где-то в 2000 м второй контингент, да, сейчас третий. Конечно, я вам скажу, что большинство профессионалов, хороших офицеров, генералов из армии ушло по одной причине что э, видно было, что армия идет не туда, не только потому что она там, была бедная, понимаешь, с низкими зарплатами, там. Самое главное, что э, армия, была, э, армия не занималась тем делом, чем она должна заниматься, То есть учиться воевать. В боевой подготовке практически она была свернута. Вот это самое главное, понимаете, для офицера и для ну, офицер учит солдата, От солдата что зависит? Угу. Простите, стой там, иди сюда. Ну, в смысле, что, что офицер сказал, вам то он не знать. Да. Поэтому тут э, такое дело. Ну, что я не могу сейчас вам сказать, что у нас на сегодняшний день я знаю в основном ситуацию, я знаю весь генералитет практически армии угу. и силового блока, но больше армейского, конечно контингента. Значит, есть у нас толковые э, генералы, которые могут повести. Э, дело в том, что сегодня нам нужен уже не просто генерал-профессионал или полковник. Нам сегодня нужен генерал-мораль, понимаете? Мораль и патриот. Другого ну, же сегодня не дано. Поэтому у нас такие генералы есть. Ну, например, я знаю Первый заместитель начальника генштаба. Меня с ним ничего не связывает, чтобы вы не подумали. Я не подумал, генерал-полковник генерал Воробьев, к примеру. Да, uh -huh. Который способен, у него есть, так сказать, задел, у него есть профессиональные знания, и у него есть мораль. Он за собой может повести людей. Как пример. Есть и другие генералы, которые способны это сделать. Просто их нужно, как не в этом анекдоте что у нас, э, это самое, знаете этот анекдот, что у нас э, очень мало вот, бестолковых, но они хорошо расставлены, понимаете? Так вот, эти генералов нужно правильно расставить. Не по квоте, не по блату, не за деньги, а вот именно, под, под, прежде всего, под тем трем категориям, что я вам сказал. Дякую вам за ваши комментарии. Дмитро Умана, генерал-лейтенант, запасу был в нашей студии. Это Дякую. Так, все. У нас вже є наступний гість. Тим часом пропоную подивитися відео, як громадський штаб Нацгвардії вимагає провести військову операцію замість. А то, власне, про це говорив пан Дмитро. З цим громадська організація звернулась до президента України новообраного Петра Порошенка. Також в Нацгвардії просить проведення військового стану на Донеччині.